Итак, симфоническая сказка «Петя и волк». Рано утром мальчик Петя открыл калитку и вышел на большую зеленую лужайку. Гюнд, коренастый 20-летний парень, спускается по тропинке к дому. За ним бежит Озе, маленькая хрупкая женщина. Она рассержена и бранится. Ох, и врешь ты! Это я-то? Поклянись мне, что не врешь! Я не вру. Эх, черт проклятый, значит, все до слова ложь. Сольвейк. Пергюнд. А вот и Сольвейк, закружусь с тобой. Оставь меня. Что ты? Дикий ты какой. Что делать? Я олень дичает к лету. Танцуй со мной. Я не могу. Ты выпил где-то. Обидно, знаешь, словно в сердце нож. Я, может, ты выпил-то со зла. Танцуй со мной. Да я бы и пошла. Да не могу. Оставь меня.